Найкращі виконавці країни 1 червня на Один плюс Один. Мы молчим, но на самом деле сегодня концерт, когда мы кричим, говорим, что, наверное, нужно ценить музыканта, великого музыканта, обязательно при жизни, потому что Андрюша мечтал собрать такой зал. И не один, поэтому мы сегодня за него. Я знаю, что многие говорят о том, что он э, был шутником, весельчаком. Но меня больше всего радует то, что он очень любил людей. Вот это главная его черта. Он так любил людей, как любил свою семью, свою жену, своего ребенка и своих друзей. Он настоящий друг. Ирына Билык. Заспевает в пам'ять про Кузьму. 1 червня на 1 плюс 1.